есть две новости. Одна хорошая, другая плохая. С какой начать? Сама уже решу. Давайте плохую. Я заболела коронавирусом. Как? Не знаю. И у меня жутко чешется нос. Вот прям не могу. А мне стало капец как скучно. Придумала! Это же гениально. Увидите в следующем видео. Это новое видео выйдет длинным. Не пропускайте. Ну, хорошая новость. Всех привергну в шок. Знаете, вот этот старый тренд батон, чай, скибиди-шаревый чай. А я так, типа, просто по приколу решила его... Внимание! Мне было скучно, я смотрела статистики под своими роликами. Вижу это! Я извиняюсь, это точно старый тренд? Во-первых, посмотрите, у меня подписчики прибавились, лайк. Ё-моё!